Ребята, я не понимаю, как я не мог заметить видео у канала Фэн Андроид, где он меня пропиарил. Спасибо большое. Спасибо. Это когда вышло? Это месяц назад он уже пропиарил. Месяц назад было 89 подписчиков? Да. За месяц поднялся. Вот канал Фэн Андроид, спасибо, что подписался. Это от души тебе, от души. Ну, я не могу поверить. Даже пересмотри, смотри, пересматриваю. Пересмотрите на канал. И всем привет, дорогие друзья. Смотрите, тихо. И всем привет, дорогие друзья. С вами, как всегда, я, канал Фэн Андроид. И, в общем-то, я такой просто захожу в комментарии, и там какой-то вот этот челик, Мегатигр, Спасибо за подписочку, кстати, ему. Просит подписочку. Я на него подписываюсь, и я смотрю вот это видео. Вот просто вот посмотрите, если что, это его пиар-канала. К сожалению, у тебя отключены комментарии, поэтому я не смог тебе написать, то, что да, это правда. Ну вот я сейчас снимаю видео, ссылка в описании и в комментариях. Надеюсь, что комментарии не будут отключены, но, скорее всего, они будут включены. Короче, посмотрите просто видео. Боже мой, ребят, умоляю. Если вот это реакция. Увидите это видео и напишите что-нибудь в комментариях, если ты это видео увидел. Умоляю, спасибо, что ты на меня подписался. Я тебе отвечаю, ты мой любимый ютубер. А еще я подписан на тебя и ставлю под каждым. Спасибо, чел. Могу даже доказать, что подписан. Сейчас. Вот. Мой канал. За что у меня новый мод вышел. И с колокольчиком. Спасибо. Ой, видео вышло, что ли? Да. Кстати, канал Фэн Андроид. Если ты видишь это видео, то, пожалуйста, снимай ФНФ почаще. Это моя любимая игра. Окей? Блин. Здесь, если комментарии не будут отключены, но, скорее всего, они, как у тебя, будут отключены. Но напиши под них, если не отключены, ок? Спасибо за лайк. Надо будет его еще в описании отметить, чтобы он точно заметил. Да, ему в описании надо, как он меня. Ну вот так вот такой вот классный челик. В общем-то, подписывайтесь. Ссылка в описании и в комментариях. Всем пока-пока. Ну что ж, ребят, вот такое вот это получилось. Ссылка на канал Фэн Андроид тоже в описании. Да, в описании. Всем пока-пока!